Доброе утро, дорогие зрители YouTube и все зрители моего канала. Коротко по рынку. ФРС затормозил ставку. Это никак не повлияло на рынок. Сейчас вот хорошо литкоин откупают. То сейчас то время, когда необходимо присматриваться к покупке монет на спот. Это, скорее всего, очень длительный долгосрок. Брать надо также частями. Вот я, допустим, возьму сегодня литкоин. И от этих 64, 54, 44 буду его пробовать откупать. Торговать сейчас даже на споте не очень выгодно в плюс. Но пробовать надо. Всем спасибо. До свидания.